Издалека доносится негромко. Иду на этот стук тяжелой, неуверенной походкой. Что там? Тревожно. А рядом шепчет кто-то: уходи, свернуть же невозможно. Хочу узнать я, что там впереди. Стук все яснее, и сильно так от меня плечом к нему. В душе все тяжелее, но я не понимаю, почему. Я как след вхожу в ворота, вдруг стук смолкает, тягостный такой. Там неужели снова мучает кого-то? И вот я перед мрачной толпой. Тяжелые кресты взмывают в вышину. За преступление смертная расплата. Их трое, двое вот пристают, а третий тихо и кротко, как ягнята. И лик его страданий прекрасный, нет в нем вины не видно никакой. И взор измученный, но все же очень ясный. Смущение встречаю перед собой. Те два других забыты уж тобою, и только он, проклятие душе. А люди впереди меня, за мною, за что злословят смертника теперь? О да, мой Бог, мне было непонятно, что танца глубина твоей любви. Ко мне стучало сердце громко, внятно, но не сказала я: прости, благослови. Толпой кричащей я была увлечена, злословила теперь со всеми вместе. И об изуме я была подчинена порывом низким, чтобы тебя бесчестить. О, как мне больно это вспоминать! Была я соучастницей распятия того, кто жизнь из меня пришел отдать, того, кого не думала понять я. Я Господа искала моего, пока еще омути в грехе развратном, но не оскорбила от того, коснувшись сердца, духа необратным. Теперь я снова слышу стук, да не плачь, вновь в руки гвозди забываю, но тихий стук все те же добрых рук, и дверь сердца моего не замолкает.